Поделитесь, поделитесь своим доспехом. Все Вы знаете, я очень довольна, что этот вид спорта, кортинга, сейчас стал более развиваться и зарождаться у нас. В связи с тем, что вы знаете, какое сейчас отношение на физическое воспитание. Сокращаются часы на преподавание, на практическую работу. Раньше было 80 часов, потом 40, теперь вообще 30. Это что? Значит 15 занятий. За 15 занятий можно физически подготовить, ну, так как я в работаю в университете, медика, где им нужны все элементы хортинга, и самозахист, и воспитание воли, выдержки, терпения, не говоря там, что... Сила нужна, физическая сила, по 6, по 12 часов, когда медики стоят у операционного стола. И сейчас, так как нам повернулись совсем не лицом к физическому воспитанию, Министерство образования. Вообще ну да, занятия вынести за пределы. И э, идет такой, программы. такое, что вообще предмета, чтобы физическое воспитание да. не было, чтобы это был факультатив. Вы слышите, и коллеги, как вот это по-новому. Мы... Новый закон про Росвич. и хочет. Вынесли за пределы программы державные, а только там уже есть факультатив. Но кто тогда не будет ходить, на такие факультативы? Вы знаете, еще самое страшное, что когда студенты приходят на занятия, мы должны отказаться от всех нормативов. Просто они приходят и мы даем им задание, они ходят. Если мы даем им бег, они демонстрируют какую-то кроссовую дистанцию, они демонстративно начинают нам свои высказывания или просто садятся, отдыхают, что им тяжело. То есть нормативы все сняты. Мы приходим и просто можно сказать развлекаем этих студентов. Мне бы хотелось обратиться к вам, к Федерации да. хортингу, чтобы вы поддержали и на своем уровне вышли на Министерство образования, да. чтобы не уменьшить часы, а наоборот увеличить ребята очень подготовка их очень слабая, физическая подготовка. Вы посмотрите, сейчас начиная с первого класса до садика начинаются эти мобилки. Если они сидят, ну, даже на занятия, что мы не разрешаем, они приходят с наушниками и с телефонами. У них даже, вот я обратила внимание, сейчас работаю над этой темой, у молодежи нет общения между собой. Они только сидят на телефонах, на телефонах, на планшетах. Если посмотреть на их движения, у них они ограничены. Вот как они сидят за мониторами, за компьютерами все. Если даешь на координацию движения, это большая проблема и э, развитие этих координационных ну, способностей. А это они должны к нам с этими способностями уже в университеты приходить. Вот здесь говорили, что развиваю, начинается внедрение хортинга в школы. Нет, полицейского ну, хортинга в школы. Здесь полицейский хортинг, он хортинг, а там уже куда его можно применить. Это, конечно, очень хорошо. И когда у меня была такая возможность поработать в школе, и вот я тогда познакомилась с Эдуардом Анатольевичем, и я применяла эти элементы, не весь хортинг ваш, там защита против нападения, в общем, это ребятам очень нравится. И они гурьбой ходили за мной и просили, чтобы я привела инструктора, чтобы им больше рассказал, это надо. И я пожелала вообще вообще с садика начинать этот хортинг. Тогда, может быть, мы хоть немножко нашу нацию сделаем физически развитой. Потому что ну, сейчас вот в армии у меня просто сыновья военнослужащие, и я обратила внимание с хортингом, они у меня знакомы, и как им это помогло в этих ну, ситуациях в АТО выжить и других ребят защитить. Так что большое спасибо. спасибо. Коллеги, я немножко прокомментирую потом. Вы еще раз убедились, что нам, педагогам, Лабораторії наші і, і тех, хто вокруг неї, треба розробити варіанти хортинга для дітей дошкільного віку, молодшого шкільного, підліткового і так далі. Це суперзадача і вона повинна бути виконана. Ось що я е, хотів ще підкреслити, будь ласка, приколі.